Посмотрим на прекрасные санталины. Вечно зеленые. Это прекрасная итальянская растенница. Высота до полметра, а вырастила их из черенков. Есть также санталина серебристая. Тоже в этом году вырастают черенки. Буду рассаживать. Тоже вечно зеленая. Ароматная, очень ароматная, как елочки пахнут. Или как ромашки, какая-то смесь. Приятная такая терпка. Итальянцы обожают санталину. Черенкую я под осень, в сентябре. Режу маленькие веточки, сантиметров по 10. И спанбондом укрываю. И вспоминаю о них только в июне. Открываю спанбонд. И уже укорененные черенки, очень просто, проверено не раз.